Друзья, доброго времени, приветствую вас, красивые мудрые люди. Сегодня мое видео опять вокруг темы так называемых симптомов простуд. И сегодня я вам расскажу про кашель. Случай из практики. Ребенку 10 лет. Ребенок кашлял в течение 2,5 недель. Наблюдался у доктора, пил разные препараты. Даже уже дошло дело до антибиотиков, потому что кашель не проходил, особенно ночью. Ребенок закашливался. И вот мама обратилась ко мне, мы с ней разобрали все ситуации. То есть я рассказала, предположила, то есть подсказала, какие вопросы задавать ребенку. И что вы думаете, Валя? Ребенок уже через пару дней, через день уже перестал кашлять. Представляете? Какое чудо, да? То есть, друзья, напоминаю, тело с нами разговаривает. И тело с нами разговаривает с помощью симптомов. Другое дело, что мы его можем слышать, не можем не слышать. Конечно, наблюдаться у доктора, да, то есть что-то там принимать, какие-то препараты, все это можно. Но, друзья, тело помним и запоминаем, и напоминаем себе, что тело работает логично. Представляете? А кашель почему возникает? Когда это уже процесс выздоровления, да, когда человек вышел из конфликта. Почему бывает такой затяжной, да? Потому что периодически опять попадает в этот конфликт. То есть периодически в голове у ребенка, если мы сейчас разбираем вот этот случай с ребенком, он находился в такой ситуации, где его самоощущение давало ему такие импульсы, что ему надо быть, где-то за себя постоять, а он чувствовал, что он этого не может. И если вот на примере животного, да, что животное делает, наша биологическая составляющая, что делает это? Вот надо порычать, кого-то напугать, да, такой сделать звук. И вот, пожалуйста, а у нас это проявляется в виде кашля. То есть фоном такая, скажем, как сказать, такое состояние, да, в котором надо кого-то напугать. То есть не получается так словами, не получается как-то по-привычному. Представляете? И вот это вот дело все переходит в болезнь. И причем вот такую затяжную, да, с таблеткой, с антибиотиком. Поэтому я вам желаю здоровья. Я вам желаю очень такого внимательного к себе отношения, к себе, к своим детям, к своим близким, и вообще к друг другу. Давайте жить и создавать, друзья, то, что нам нравится, то, что нас воодушевляет, то, что нам дает силы. Давайте друг другу помогать, поддерживать, как можем, как умеем. Благодарю. Всего доброго. До новой встречи в видео.